и участники. Хочу сказать, что действительно очень важная проблема, и именно прекрасно, что она начинается с вопроса, касающихся медико-экологических аспектов и самой проблемы слышно, обращения с электронными отходами. Значит, прежде всего, начну с того, что всем нам известно, что отходы являются постоянным спутником и постоянно образуются на всех этапах жизнедеятельности человека. И как, это как производственные отходы. Виды отходов совершенно разные бывают. Тут называлось анализом отходы, которые образуются в процессе производства, отходы медицинские отходы, отходы опасные отходы. И очень важно, что сейчас обратили внимание на те отходы, которые являются отходами электроники, учитывая, что постоянно рост идет технических всех процессов в обществе, это количество отходов очень большое, и учитывая, что постоянно идет обновление техники, эти отходы настолько заполонили весь мир, что даже появилось название «электронные отходы». Хотя в директиве сказано, что отходы – это вещества или предметы, от которых человек, ну, владелец этих отходов, владелец не всегда есть, к сожалению, отходов, потому что это уже отходы, и не всегда мы имеем возможность контактировать с владельцем отходов и решать проблемы по дальнейшему обращению с ними. Владелец должен от них избавиться, избавляется за ним надо, и намеревается избавиться или обязан избавиться. В данном вопросе это касается электронных отходов. Буквально в двух словах хочу сказать, суть проблемы заключается в чем, что эти отходы накапливаются в значительных количествах, и больше всего они, к сожалению, накапливаются в развивающихся странах. Буквально, вот здесь на слайде видно, я не буду называть эти цифры, но то количество отходов, которые идут от электроники, оно достигает огромнейших размеров. Например, в Китае на свалку поступает 500 тысяч тонн холодильников, 1,3 миллиона тонн телевизоров. 300 тысяч тонн персональных компьютеров видно. Электронные отходы это смесь различных ингредиентов, и часто эти ингредиенты бывают не совсем безопасны для окружающей среды и консредственной для здоровья человека. В Украине нет законодательной базы, нет разработанной системы сбора, сортировки, переработки, утилизации и удаления этих отходов. Поэтому они будут накапливаться и составлять огромнейшую массу. В составе электронных отходов могут быть тяжелые металлы, могут быть полимерные разные композиции. Причем важным моментом является, что в последнее время, например, стараются не использовать поливинилхлорид как опасный загрязнитель для окружающей среды, но в составе электронных отходов он может содержаться. Ну и важно является, что там в составе электронных отходов среди наполнителей может быть представитель стойких органических загрязнителей. Следующий, пожалуйста. Значит, таким образом, суть проблемы ясна. Однако для того, чтобы решать эту проблему, необходимо каким-то образом обращаться с этими отходами. В настоящее время в Украине, ну и в большинстве стран мира, существуют следующие способы обращения с электронными отходами. Первый этап – это захоронение, сброс на свалку, и считается на полигоны, но свалки часто бывают даже не санкционированы, потому что, вот, возьмите электронные отходы, как раз их очень много. Другой путь – это долгосрочное хранение, вроде бы на специализированных участках, но не всегда эти специализированные участки оформлены в соответствии с требованиями гигиены и санитарной и безопасности. Ну, термический метод, который существует во всем мире, и утилизация с получением ценной продукции и конечного продукта. В составе электронных отходов чаще всего бывает много полимерных материалов. Полимерные материалы они не разлагаются они не подвергаются биоразложению, и они фактически загрязняют большие площади, и при их разрушении такими техническими средствами, как трактор и так далее, они просто попадают опять-таки в объекты находясь на ПВХ, попадают в почву, и в зависимости от влажности среды, от кислотности среды, оно может распадаться с образованием опасных химических загрязнителей, как, например, винил, хлористый, таланты. И накопление таких отходов сопровождается поступлением в окружающую среду смеси опасных химических загрязнителей. Кроме того, э, полимерные отходы, которые являются составляющими электронных отходов, они, кроме того, что они не они обладаются, э, возможно, являются биостатикой. И при не, э, появляется разряды статического электричества, на свалках находится много других химических веществ, причем часто даже легко воспоминающихся. И как следствие, пожалуйста, в следующий слайд, вот такая показательная картина. Мы имеем горение этих свалок и поступление в воздух и в окружающую среду еще более значительного комплекса загрязнителей, в том числе, так как среди составляющих электронных отходов находятся и хлорсодержащие ингредиенты, это стойкие органические загрязнители, которые всем ясно, какие последствия при контакте с ним человека и биоты в целом. Но ну, термический метод, конечно, это метод приемлемый во всем мире, и считается он очень удобным. В каком плане? Потому что от массы, отходов остается всего 20%. Это очень удобно. Однако в процессе сжигания, при несоблюдении технологического режима, при недостаточной температуре, при отсутствии соответствующей системы для очистки газов, в окружающую среду, в воздух, может поступать целый комплекс оксид углерода, окислы, серы, летучие органические растворители и так далее. Кроме того, появляется при использования термического метода изменения воздуха взвешенными переведенными частицами сажи. Ну и, естественно, тяжелые металлы, которые могут не только попадать в воздух, но также конечный продукт, который, вторичный продукт, который образуется при термическом использовании, это твердые вторичные отходы, шлак, зла, которые тоже могут содержать тяжелые металлы в определенных количествах и которые могут, так сказать, требуют своего подхода определения класса опасности и дальнейшей утилизации в соответствии с существующими наиболее приемлемым способом. И, вот как сказано далее по директивам, которые приняты в Европейском Союзе, считается метод утилизации. То есть использование электронных отходов с извлечением целых элементов из них и вынимать из оборудования, выше из эксплуатации, перерабатывать, например, изолированные печатные платы, батарейки, электронные лучевые трубки, кабели, детали, ну особенно те детали, которые содержат опасные вещества, формированные огнеупорные добавки.